Значит, что? Купили какую-то китайскую дичь. Спрашивается, нафига? Но ведь это же дракон. Ой. Ай. Китайский полиэтилен. Выходи. Лишь бы все совпало. Как-то мы не умало Китай. Ну, ты же китайский дракон, а не Лего. Конструктор для идиотов. Блин, был до этого красивее. Давай его сложим обратно. Ты тыкай, тыкай. Как зацензурим. Я надеюсь, ему приятно. Но это же его хвост. Ого. Туговато как-то. Мне кажется, с другой стороны. Ага. Просто, да. Блин, какой-то он уже стрёмный. Давай, вставляй. Неси молоток. Клей. Скотч. Такое. Люфтит. На, ты это. Ты мужик. Ну чё, не? Ну, дырка маленькая. Ну, это у него в первый раз. Угу. Надеюсь, они разные. Оба левых. Нет. Оба правых. Повезло. Никто не поверит. Резиновым. Зашло зато. Сейчас. Махай. Махай, махай, махай. Это. По-моему, точно нужен клей. Или новый дракон. Ох уж эти китайцы. И это детям. Та-дам! Дракон! Ставь его чуть-чуть, да. Нет. Да, еще. Не. Ну, хоть голову прикрутили за нос. Это было, наверное, самое сложное. Нереальное. Дракон. У меня есть свой дракон. Как его назовешь? Дракон. Нище. Нище. Дракон да нище. Какой-то немножко... У него хвост отваливается. Кости ломят. Лапы ломят. Кости ломят. Кости ломят. И хвост отваливается. Лапы ломят, да. Страх и ненависть в Китае. Упс. Муа-муа-муа. Ёшки-матрёшки.
Китайский дракон с китайскими крыльями. Китайский драконский. Тут еще как бы красочка чего-то того. То ты ее в стол ударила. Нет, это они так красили. Качество. Ты аккуратно, то голова отпадет. О, нет. Она же крутится, смотри. Такой. Типа. Оп. Он разлагается. Это потому что кислород вошел в полиэтилен. И процесс разложения начался. Слушай, ну это жесть. Ну что, эпоксидка все решит. Ну, в общем, знаешь, смотри, он такой может. О, да чтобы чесать подбородочек. А рот у нее не закрывается. Ну, так нет, даже шлапки. Чтобы доставать так до подбородка. Такой типа. Оу, неплохая кажется, идея. Кажется, сейчас подбородок отпадет. Или лапа. Блин, они же и лапы туда втулили. Ты представляешь, насколько они упростили мне задачу? А, то есть крылья не догадались, да? Ну, уже полностью правильно сложили. Хвост хотя бы. Ну, вот что это за хвост такой? Съемный. Как ну, ящер. Ящер отбрасывает хвост. Нафиг мне этот хвост. Хвост, он независимый. Давай, уходи, хвост. Мы без тебя справимся. Вдруг это дракон девочка. И ей не нравится с одним хвостом ходить. Что ты несешь вообще? Типа мне нравится с одним хвостом ходить. Неси молоток. Квал? Нет. Или найди мне сильные руки. Так там не запихнуть, не запихнуть. Ну да. Ой. Все из-за головы. Та-дам!